И ты! Стасик, и ты! Стасик, молодая, незамужняя женщина. Это намек для всех тех, кто смотрит ролик, кому больше, чем 20. 18 Больше, чем 18. Стасик хорошая женщина. Возьмите ее замуж, а то она каждый день плачет уже об этом. И банан. И банан. И ты. И ты. И мы пошли пить горячий шоколад, чтобы согреться. Ты чемпион. Завалила Хариды 2 раза. Там уже выход, если что. А я еще после Снежков не отошел. Наша бывшая именинница сюда приехала. Картофаночка, картофаночка. Еще раз тебя с прошедшим днем рождения. 18 лет это очень ответственный возраст. Тут папарацци. Она была обстреляна снежками. А я полетел. Пока, мы будем скучать. С Новым годом вас всех. Папа! Отец!